Так, значит, всем привет, YouTube, с вами G97123. Сейчас мы будем распаковывать еще одну посылочку из Китая. Надеюсь, уже откроем ее быстро, потому что тут вроде как понятно, как она запакована. Вот тут вот. Ага. Понятно. Еще одна посылочка. Так, я не понял. Так же вроде, да, она? Да, вот тут в середине нужно порвать, так. Все, это пакет. Все. Вот так вот. И вот там она лежит. Коробка. Коробочка. Вроде там ничего больше нету. Так. Это коробка у нас, значит, это у нас... Это... Как она называется? Механическая клавиатура. Не знаю. Так, вот тут уже она так вот сделана. Давайте ее вытащим. Вот выглядит она таким образом. Заказывал я вот эту механическую клаву с вот этими клавишами Cherry Mix Black или просто Black. Черные, в общем, клавиши. Синие. Там были только синие и черные. Синие слишком громкие, так что если черный взял. Так, ну в общем вот тут вот это вот скотчик этот отлепить надо. Лепим и откроем так. Стоит она со сколько? 38 практически баксов. 38 баксов, да, и вес у нее это 900 грамм, ну почти килограмм весит. Вот так вот, в общем, она выглядит. Так, открывайся. Что-то она не открыла. Сейчас вот так надо сделать. И уже я вот так откроем все. Так вот. И вот это вот такая защитная. Это. Да. Она еще с подсветкой. Это вроде это клавиатура с подсветкой еще. И выложу. Так, это у нас буклетик. Написано про... Тут сказано про эти комбинации клавиш. Комбинации клавиш сказано. Так, котик. Так, это у нас... Это у нас, это так понял, для проводка, что ли, там, не знаю, чтобы где-то держался, висел, я не знаю. По-моему, кажется, так. Это... Точно не знаю, что для чего. И это... Тоже не понимаю, что. По китайскому особо не шарю. Но это, так понял, комбинация клавиш просто. Понятно. Подсветка тут вроде... Подсветка вроде как... Давайте теперь саму клавиатуру посмотрим. Ой, она прям такая тяжелая. Вроде килограмм, если тяжелая. В общем... Нажатие вроде как хорошее. Нажатие вроде нормально. Давайте какую-нибудь клавишу оторвем. Ой, упало. Так. В общем, вот видите, Black. Очень мягко нажимается.
очень мягко нажимается. Так что, в принципе, знаете, кто хотят, мне просто как бы чисто первое как бы пользование, чем какой-то там заказывать, там, не знаю, SteelSeries, Razer, конечно, понтово, там все, да, понты, монты, Razer у тебя, SteelSeries, там, Tessora, Logitech, но для первого раза, я думаю, заказать уж такую, посмотреть просто, попробовать, а потом уже, я так думаю, это самое. Сейчас я подключу ее. Сейчас. Так, надо будет провод отправлять. И мне его подключить. Так, его надо оттянуть, конечно. Вот эту штучку. Не, на клавиш нажимается просто классно. Нормально нажимается все. Сейчас выключим ее. Так, растяну ее. Так. И посмотрим. Так, блин. Так. Растянуть ее. И сейчас я просто подключу ее. Ну вот, видите, как она загорается. Загорается она очень классно, если вы не видели. Сейчас я покажу еще раз. Так. Ну, видите, как он загорается так вот. Ну, в общем, нормально кола. Думаю, думаю, будет все в порядке с ней в пользовании. Правда, конечно, тут единственный минус для тех, кто особо с клавами не дружит, ну, то есть не запоминает расположение русских букв. В принципе, я уже запомнил, где что находится. Русские клавиши. Я уже чисто по инерции, по памяти знаю. Вот так вот. Ну, в общем, вот так вот. Такая клавиатура. Светится она, конечно, красиво. Красный, оранжевый, зеленый, синий, фиолетовый цвета. И внизу белый цвет светится. Ну, в общем, такая клавиатура из Китая. Подставка есть вот. Ну, в общем, ну, ссылку я на эту клаву оставлю в описании видео. Заказывайте, смотрите. Ну, вроде нормальная клавиатура. Ну, в общем, спасибо за просмотр. Пока и удачи всем.